Всем привет, вы на канале Софа ТВ. Сегодня я буду снимать Kick the Body. Так, почему выключим звук? Потому что Бадя не так уж и тихо разговаривает. О, Бадя. Бедненький. Но он же, это же кукла. Он же вроде бы не чувствует боли. Так. Сейчас побиваем Бадя. Пишите в комментариях, какую мне игру еще поиграть. И пишите в комментариях, что я пропиарила именно ваш канал. Так. Все, у Бади все хорошо. Так он быстро это все делает. Я даже не успеваю их поставить. Смотрите, как быстро все. Все. Бадя, давай в мусорку. Ой, Бадя, мусорку. Давай, Бадя. Не хочет Бадя в мусорку. И сколько тут этого много всего. Давай, Бадя. Бадя уже все поломал. Ну, теперь все заново делать. Ну ладно. Ты так, Бадя? Значит, я вот так попробую. Мне нравится, например, вот это оружие. Оно взрывается прям. Вот так тебе, Бадя. Вот так. Вот так. Так тебе, Бадя, и надо. Давай взрывайся. Ух ты. Мы уже прошли назад в эту игру. Потому что, чтобы вот этот подарок заполучить, надо было посмотреть видео. Рекламу. Там какую-то. Ой, Бадя, что с тобой? Ура! Так. Сейчас хочу что-нибудь купить, Баде. Я уже купила какую-то бомбу. Я не знаю, вот что она делает. Ого. Если их наложу. А если их на Бадю? Завалите мне Бадю. О,
Ой, Бадя. Бедненький, я тебя завалю сейчас. Больно? Ты уже наш старый дедушка. Я думаю, нам уже надо заканчивать видео. Всем пока.